решил сделать более корректную съемку. Значит, это у меня статор, это ротор. Первая риска – это то место, где я установил второй статор. Вторая белая риска – это там, туда, куда доходит при одном статоре доходит ротор. Примерно вот до сих пор доходит ротор при втором статоре. Второй статор я жестко закрепил, чтобы не было никакого влияния. Показываю. Надо просто продерживать магнит. Сразу видно, что однонаправленное движение, и ротор доходит вот до этой риски при втором статоре. Спасибо.